Всем привет! Вы на канале у эльфов, и сегодня, скорее всего, у нас будет видео коротенькое, но не могла его не снять. Не могла не снять вам вот этого хомячка, которого я купила в магазине Fix Price. Совсем случайно обратила на него внимание, когда последний раз была в Fix Price. Как-то так они там стояли в уголочке, но оказалась очень-очень классная игрушка. Стоит эта игрушка 199 рублей от компании Play the Game. Называется игрушка болтушка-повторюшка, давай поболтаем, повторяет все, что ты скажешь. Милый и смешной, собери всю компанию. Ну да, компания представлена вот здесь тремя животными: хомяком, пингвином и енотиками. У нас пингвинов не было, было только всего 2 хомяка, и остальные все игрушки стояли в виде енота. Я вначале увидела енота, достала его посмотреть, выглядит он тоже прикольно, но потом мне там совсем на дне попался хомяк, достали его посмотреть, и как-то хомяк приглянулся больше, но еноты тоже очень классные. Я бы взяла всех, но 2 игрушки нам ни к чему, поэтому забрали хомяка. Работает он от 3 батареек, причем 3 батарейки нужно мизинчиковые, не пальчиковые, а которые поменьше, мизинчиковые. Включи игрушку, держи игрушку близко к себе и говори, игрушка двигается и повторяет все, что ты скажешь, сохраняет интонацию твоего голоса. Ну и в принципе это вся информация на коробке. Покупала совсем его не для обзора, покупали мы для себя. Но когда вчера мы его включили, проверили, болтали тут весь вечер с ним, просто он всем поднял настроение, и поэтому я решила сегодня его отснять и поделиться с вами. Может быть, тоже кому-то это понравится, и кто-то и себе купит такую зверушку или своим деткам, потому что реально игрушка классная. Сейчас вы это все увидите, но на мой взгляд игрушка удалась. Батарейки у нас уже в него вставлены, и давайте вам покажу этого чудо-зверя. Вот такой у нас хомяк, и знаете, он достаточно высокий, примерно 15 сантиметров в длину, если даже не больше. Очень-очень мягкий на ощупь, не представляете насколько, так хорошо выполнен. Вот эта шерстка у него прямо как шелк гладишь, очень-очень приятно рукам. Голова у него тут мягкая, вот шея, все, а там вот посередине уже чувствуется, что какой-то механизм начинается. И вот здесь самая тяжелая часть. Видимо, здесь моторчик и записывающее это устройство. Я смотрела и енотиков доставала. Енотики тоже выглядят очень-очень прикольно. Такие же мягонькие. Но почему-то хомяк нас очаровал больше. И взяли хомяка. Вот здесь отсек для батареек. Повторюсь, работает он от 3 мизинчиковых батареек. Все закручивается на болтик. И сам выключатель. Причем, знаете, не пугайтесь, если будете брать, вот все игрушки имеют наклон вправо. Я когда достала первую, подумала, что может быть это какой-то брак или еще что-то, но нет. Потом мы посмотрели второго хомяка, посмотрели 2 енотиков, и все они вот так чуть-чуть наклонены вправо. И, видимо, это какая-то задумка производителя, или может быть так нужно, чтобы механизм там работал правильно, не знаю. Просто предупреждаю, что не пугайтесь, это не брак, ничего, все вот они пошиты так, все сделаны чуть-чуть с наклоном, с небольшим таким. Еще что мне понравилось, никакого запаха он абсолютно не имеет. Нет, он имеет запах, но такой приятный. Запах новой игрушки какой-то, ничего химического не ощущается, все сделано достаточно качественно. Единственное, что мы его вчера очень долго эксплуатировали, ну примерно час. Вот реально час баловались с ним и подносили его к телевизору. Он повторяет, что телевизор говорит. Прямо уигрались, и он, видимо, перегрелся. Если долго-долго с ним играть, начинается небольшой запах. Не знаю, как объяснить, но, видимо, моторчик перегревается. И вот этот запах тут чувствуется. Но если только поднести к носу близко и понюхать. Поэтому слишком долго его не эксплуатируйте. Все-таки нужно давать отдохнуть. Когда его включаешь, он немножко прыгает, видимо, готовится к работе. Сейчас покажу, как это выглядит. И также он будет прыгать, если вы будете его переставлять. И
И сейчас покажу, как он будет все повторять за мной. Понятно, что камера это не передаст четко, но поверьте, в реальности он говорит очень и очень четко. Просто он у меня тут находится на достаточно большом расстоянии, и вряд ли он запишет меня качественно, что я ему скажу, но максимально я попробую громко ему что-то сказать и передать вам, как это все работает. Всем привет! Я хомячок. А как тебя зовут? Меня зовут Хома. Я хомячок. Вот как-то так он работает, повторяет все хорошо, повторяет интонации, повторяет мужской голос, женский. Повторюсь, что мы его и к телевизору подносили, телевизор он тоже повторяет. Очень-очень веселая, забавная игрушка и очень хорошо поднимает настроение. И он даже может кашлять, сейчас увидите, как он повторяет кашель. И сейчас я попробую, чтобы он еще что-то поговорил вам, хотя бы пару стишков рассказал, насколько у меня это получится. Рыжий солнце хомячок, настоящий толстячок, за щекой зерно хранит, пожует и снова спит. Бобры добры, добротою бобры полны. Если хочешь себе добра, надо просто позвать бобра. Если ты без бобра добр, значит сам ты в душе повар. Люблю всех подписчиков. Всем подписчикам привет. Вы у меня самые лучшие. Ну вот, поделилась с вами. Надеюсь, этот обзорчик был полезен и, может, кто-то захочет приобрести такого же хомячка. Я очень рада этой покупке. И мне еще так хочется купить енотика. И, скорее всего, мы енотика купим. Ну, потому что просто милахи. И, в принципе, не придраться к качеству. Ну, конечно, прежде чем купить, откройте коробочку, посмотрите, потому что немножко они по-разному пошиты. Вот хомяка было 2, и они различались немножко на мордочку. Я выбрала, который посимпатичней. И енотики тоже немножко разные, немножко глазки по-разному. Но как-то все равно одинаково же их не сошьешь. И надеюсь, вы тоже испытаете такое же удовольствие, как и мы. Просто какой-то счастливый хомяк, который поднимает настроение. Прямо всем-всем-всем рекомендую. Ну и на этом все. Всем хорошего настроения. Желаем вам с Хомкой. Пока-пока.